Итак, всем доброй ночи. А вообще-то доброго утра, 5 утра. Я вам говорила, что я не занимаюсь возвратом, я не занимаюсь всякими приворотами, присушками. Мне это просто неинтересно. У меня есть более интересные работы, которые стоят внимания. Но я обещала вам, что я буду вам дарить их, а вы сами хотите проведите, хотите нет. Более-менее безопасные вещи, которые вам могут помочь. Это арабский ритуал. За основу взят древний текст, точнее четверостишье, обращение к Зухре. Зухра или Захра, она есть Венера. И в поверье древних арабов она дает любовь, она отвечает за любовь. Даже невзирая на то, что был принят ислам, в любом случае эти древние поверья, древние традиции сохранились до наших дней. И особенно сохранились в магии Востока, в арабской магии. Зухра. Говорят, что так звали женщину, которая влюбилась в Юсуфа, в Иосифа, жена Патимара, египтянка. И она молила своих богов, просила и прибегала к разным манипуляциям, чтобы завладеть Иосифом. И говорят, что ей это удалось. И многие женщины Востока хотели узнать эту тайну. Как же она смогла, женщина не молодая, не особо отличающаяся красотой, стать женой самого красивого мужчины того времени, прославленного Юсуфа? На Востоке, когда хотят подчеркнуть красоту мужчины, говорят, он Юсуф. То есть он красавец, он очень красивый. Однако не об этой Зухре идет речь. Речь идет о богине Венере и о звезде Зухра, которая названа в честь нее. Обращение к богине Венере, а именно к Зухре, по традиции Востока, потому что Восток значительно древнее и Древней Греции, и Рима. Венера, Афродита в одном лице. Изначально звали ее Зухра. В тюркском языке звучит Захра, но это одно и то же. Итак, дорогие друзья, что нужно делать? Если вы хотите вызвать любовь в свою жизнь, а мы знаем, что боги лучше знают, кого позвать в нашу жизнь и кому дать право быть с нами рядом, то есть мы доверяем им, их выбору, и они приведут того, кто нас полюбит. Если мы у них просим, они нам плохого не дадут. Этот ритуал подходит в двух случаях. В первом случае, когда у вас никого нет, вы хотите любви и достойного человека вызвать в свою жизнь с помощью сил. И второй момент – это когда вы хотите привести в свою жизнь того, кого любите, который либо ушел, если вам кажется, что надо его вернуть, я не рекомендую, конечно, возвращать тех, кто предал, но есть люди, у которых мало самолюбия, есть люди, которые хотят вернуть, чтобы отомстить, по-разному. Есть люди, которые вот на зло и на принцип хотят его вернуть и показать той, что нет, ты его не получишь, а потом уже будь что будет. Не сужу я их, могу понять. Хотя сама бы не стала это делать, но если они хотят, пусть делают, это их жизнь. Так вот, если вы хотите просто просить о любви, делайте то же самое полностью и откупайтесь так же, как я вас научу. То есть ничего не меняйте. Но если вы хотите именно своего любимого призвать и вызвать у него тоску и любовь к вам, если вы поссорились и вы хотите помириться и так далее, тоже можете провести, только на сей раз вам нужно будет его фотографии, желательно. Вы знаете, иногда меня спрашивают, а вот, значит, ритуалы, которые я дала, зазыв любимых, да, когда меня достали с этими любимыми, я говорю, возьмите, сами делайте. И вот нелепый, глупый вопрос.
А вот если нет его фотографии с телефона, можно читать? Если нет фотографии вообще, можно читать на имя. Если вообще знать не знаете, кто он, где он, чего он, вообще какой-то чужой дяденька, я не знаю, какого там чужого мужчину вы хотите к себе вернуть, понятия не имею. Но если ваш любимый мужчина, сейчас 21 век, и у всех есть телефон, наверняка там куча фотографий. То есть вам лень задницу поднять, пойти распечатать, и вы спрашиваете, а можно ли телефон положить и читать? Не можно, конечно, вам ничего не дадут, потому что если вы ради своей любви, ради своего сердца, как вы говорите, там, жить не могу и так далее, лишний раз не хотите двигаться, 5 минут сходить куда-нибудь, распечатать и вернуться, чтобы уж наверняка получилось, то о какой любви, о каком возврате может идти речь? То не удивляйтесь, если у вас не получится ни хрена, потому что вы не всей душой это делаете, потому что вы говорите, ну вот если фотографии нет вот такой распечатанной, можно с телефона. Если в телефоне есть фотографии, значит, идите распечатывайте, это не тяжело. Те люди, которые действительно хотят и делают как положено, у всех получается. И получалось, и очень часто пишут. А те, которым лень, извините меня, пойти и распечатать, значит, этот человек для вас ничего не значит. Зачем вам делать это, вообще не пойму. Поэтому будьте добры, нелепые вопросы не задаем, хорошо? Итак. Призвать любимого. Так, наверное, назовем. Арабский ритуал обращения к богине Зухра. К Венере, одним словом. Красная свеча. Красить нельзя, нужно найти красную свечу. Ни дефицит, ни конец света, ни средние века. Вполне найдете. Постоянно. Можно маркером красить? Нет, нельзя. Вот как положено, так и надо делать. Боги любят, когда человек ради них старается, что-то делает, чем-то жертвует. Понимаете? Просто так вам на блюдечке никто ничего не принесет. Красная лента, вода в бокале, ну, в чем угодно, в принципе, можно поставить. Не кружка, естественно, надеюсь. Мелочь. Читайте заклинание 7 раз. Половина этой воды должно быть вами выпита, другая половина выливается за порог. Открывайте дверь и выливайте, стоя в квартире или в доме, выливайте за порог. Вот вы проводите ночью, да, легли спать. Утром проснулись, половину этой воды выпиваете, другую половину за порог вылили. Ленту отнесите, завяжите, то есть на дерево нужно завязать. Ой, уже путаются мысли. Эту мелочь я объясню, что нужно делать. Если вы делаете днем, значит, в течение дня. Если вы делаете ночью, значит, все это оставляете, гасите свечу, ложитесь спать. Все это утром. Половину выпивайте, половину за порог. Потому что это нужно делать в один день, чтобы сутки не прошли. Начнем. О сияющая, блистательная Зухра, ты видишь мои мысли. Загляни в мое сердце, там тоска и мука, там боль и разлука, пустота и страх, и слезы в глазах. О сиятельная, блистательная Зухра, в тебя все светилы влюблены. Ты сводишь с ума каждого и любого. Сведи с ума его имя или любимого по мне, если вы не знаете, кого зовете. Сведи с ума его имя. Вызови страсть ко мне, ваше имя. Направь его мысли и шаги в мою сторону. Освети его дорогу ко мне. О, Зухра, заклинаю тебя, помоги мне. На арабском этот текст, маленький куплет. Машая аль-Зухра, таведен ли, ахабиб вахид, эна атувасему. Тяжело читается чужой язык.
О сияющая Зухра, вызови ко мне любимого. Светом и огнем своим сожги сердце его ко мне, и испепели тоскою ко мне. Как люди любуются твоим светом, так он пусть мною любуется. Я ему шейх и господин, он раб моей любви и страсти. Машая аль-Зухра, даве ден ли, Хабиб Вахид, Энна атовосему. О Зухра, собери ветер и бурю и отправь за ним. О Зухра, молнией и громом пронзи его сердце любовью ко мне. О Зухра, заклинаю, готова его любить до белого савана, до земли и могилы, готова быть верной, готова к любви и к счастью. Приведи его. Машая аль-Зухра, даведен ли, Хабиб Вахид, Эна атовасему. Сколько песчанок в пустыне, столько страсти в душе его ко мне, сколько жара в огне, столько страсти у него ко мне. Я пламенем заклинаю, я ветрами и морями заклинаю, я молю о любви, приведи желанного. О Зухра, мое сердце, тело и разум готовы его принять. Машая аль-Зухра, даведен ли, Хабиб Вахид, Энна атовасему. Машая аль-Зухра, даведен ли, Хабиб Вахид, Энна атовасему. Машая аль-Зухра, даведен ли, Хабиб Вахид, Эна атовасему. Да будет так, как я прошу. Заклято. Прям дом пришел в движение. Арабский язык, он очень сильный, кстати. Энергия очень сильная. И до исламский период он был сильный. Арабский язык вообще очень сильный. Энергетически очень сильный и очень тяжелый. Итак, половину выпить, половину вылить за порог. Берем красную нить. Ой, все. Представляете, забыла. Красную ленту. Завязать нужно к дереву, к ветке. Вот так просто завязать и оставить. Мелочь. Завязали и говорите: призываю тебя в свою жизнь, готова любить тебя и быть верной до белого савана. Эти нужно кинуть на перекресток, больше никуда. Смотрите, чтобы людей не было не через плечо, а вот так вот. Прям вот так кидайте и говорите: стражники дорог, откройте дороги его ко мне. Имя называйте. Или если его не знаете, просто призываете любовь, говорите: любимого ко мне. И уходите. Вообще у дорог есть стражники. Если человек долго не может прийти, иногда в древние времена мелочь кидали на перекрестке и говорили: откройте дороги. То есть платили им, чтобы те дороги открыли. Вот так кидаете, отворачиваетесь и уходите. Постарайтесь по этой дороге в этот день не пройтись. Неважно, если кто-нибудь заберет, это не страшно. За короткое время ваш любимый, с которым поссорились, явится со страстью. Учтите, вы должны делать только на того человека, с которым готовы жить всю жизнь. Не ради мести. Объясню почему. Потому что в этом заклинании вы сами слышали слова: «Я готова его любить до белого савана». Если вы к этому не готовы, можете быть наказаны за то, что вызвали человека в свою жизнь, а потом хвост на бок и начали дальше ходить, искать женихов. Вас могут за это наказать. Это не шутки. Это можно делать только, когда вы 100% уверены, что вы хотите встретить любимого человека, вы готовы его любить, если он именно тот, который вам нужен. Либо вернуть того, кого любите, и вы готовы его любить и простить, если он что-то натворил. Если вы хотите вернуть просто ради мести, я вам не советую.
Здесь клятва дана. Любить его. До гробовой доски по-нашему, а на Востоке до белого савана. Так что задумайтесь, прежде чем делать. Готовы ли вы? Хотите ли вы? Точно решили? Тогда вперед.